Было 5 лет, а железной дверью я раздробила, получается, фалангу, кость. Была операция, мы удалили одну фалангу, но ногтевую ложу удалось сохранить. Сохранить-то его удалось, собственно, да, но оно получилось вот такой деформированной формы. С того момента у девочки выработался комплекс, она очень стеснялась показывать этот пальчик, и то и дело прятала в кулачок. Всякий раз, когда клиентка приходила на маникюр, ей отказывались что-либо делать с этим ноготочком, то есть 9 пальчиков обрабатывали, делали там укрепление какое-то, наращивание, а этот оставляли, то есть нетронутым. Действительно, чудес ожидать не стоило, но в любом случае можно было его замаскировать. Я решила использовать верхние формы, наращивание на верхних формах, подготовка ногтевой пластины стандартная. Сначала маникюр, далее запилили ногтевую пластину пилочкой 180 грит, тонким слоем втирающими движениями нанесли базу High, заполимеризовали 30 секунд, и далее уже начали выкладывать полигель. Но опять же здесь не по стандартной схеме, как мы привыкли работать с соблюдением там апекса и так далее. Здесь чуть больше материала мы наносили именно на то место, где ноготь сильно уходил вниз, то есть для того, чтобы была сцепка достаточная, да, то есть площадь фиксации полигеля и ноготочка была достаточная, чтобы ноготь был носибельный. Вот. Поднесли форму. Очень сложно было подставить, потому что на то и дело опускалось, но это был процесс обучения. Девочкам демонстрировала на курсе комби плюс наращивание, и они мне помогли. Подержали лампу, 5-10 секунд мы зафиксировали, и потом уже можно было просто поставить и сушить, как обычно. Далее 60 секунд полимеризации прошло, и начали опиливать по привычной схеме. Сначала торец по длине, далее нижние боковые параллели, как видно на видео. И после уже мы работали в зоне кутикулы. Вообще, по идее, надо было сходить за небольшой твердосплавной фрезой, но так как бы уже очень поздно, идти было лень, то есть я показала работу, принцип работы обычной твердосплавом кукурузкой, и показала, как убирать излишки, которые могут выйти, да, при данном наращивании, при использовании верхних форм. То есть убрали все лишнее, сгладили место перехода, и готово.